Что турчина вам плохого сделал? А что им хорошего сделал? Расскажите о а Турчинове. За, за, не, час говорить, что он А Вакова тоже вывод стал? Да. За что? Я, еще не, за провал АТО. Они и есть старая власть. Они все оттуда выходят. Они все связаны клановыми олигархическими моделями. То есть они в этой модели жили и они не могут даже мыслить по-другому. Именно это узость мышления приводит к тому, что мы сегодня видим на Востоке. Одним дали поиграться, другие не захотели мгновенно изменить страну, когда это было возможно сделать. После 20 числа можно было сделать все за неделю. В принципе за неделю. Для этого нужно было только решимость и честь и совесть, которую у них просто ее нет. Они все повязаны были со старой системой. У них все были определенные кулуарные договоренности с тем же Януковичем. Абсолютно у всех. Это и позволило в принципе. Э регионалам сделать то, что они сделали на востоке страны. Теперь что с этим делать, никто не знает. Теперь это уже близко к гражданской войне. То, что тут пишут в СМИ и наши и российские, и все это бред полный. Только люди, которые там вот звонят, рассказывают, вот это страшно. Представьтесь, пожалуйста, кого? Я политруп Вильской Брамы, приходит Артур Николаевич.